Добрый день, дорогие друзья! Вот настало время продолжать наше путешествие по компании StarCraft 2 на уровне сложности эксперт. И мы закончили. I know you seek to topple Minsk. His alien soldiers, the hybrid, are your greatest threat. If you wish to stop them, meet me at these coordinates. If the Dominion is controlling hybrid, our invasion of Korhal will fail. This lab must be destroyed. Угу. Кто бы это мог быть? С таким неповторимым русским акцентом. The Terran who contacted you waits over there. He claims to know you. Who are you? You do not recognize me? I am Alexis Tokov. We were enemies once. Well, we both seem to be Zerg now. Indeed, and we share a common goal, the destruction of this facility. It is here that Minsk breeds the hybrid. Combining Protoss and Zerg DNA to create monstrous creatures of immense power. Then we'll destroy this facility together. Угу. Ну что ж, давайте разговаривать. This is the source of Minsk's hybrid? Just getting inside is going to be an achievement. The infested Terran. I have never seen his like. He is powerful. But closed off. Where is he from? От закрытый. Stukov is from Earth. A few years ago, they sent an invading force here. I remember it. I destroyed them. As it should be. I thought Stukov was killed. I heard reports that he'd been resurrected, that he'd been infested, then cured. If he's been a prisoner here all these years, anything is possible. Contact the Brood Mothers. Tell them to bring their leviathans to this system. Should they unleash their broods upon the station? No. Zagara and I will lead our broods in the assault. So the other broods will simply hold in orbit? I want them nearby. After we destroy this station, we're going to Korhal. Mm-hmm. This isn't just about getting rid of the hybrid threat, is it? Why are you helping me? They held me here for many years. I survived experiments, torture, and worse. Now I will see it burn. You were the only one I could think of with the power and will to aid me. Infested. Held captive. Experimented on and hunted. We have some things in common. Смотри, не влюбись, Сара. Organism Stukov, fascinating. Implications disturbing. How so? Modifications of Stukov, second only to modifications of Primal Queen of Blades. However, Stukov, product of specific design. Interweaving of Terran and Zerg matter, subtle. Spun on micro scale, not possible for Swarm. Something out there is better at this than you, and you don't like it. Entity responsible for Stukov exceeds Organism Abathur, untenable to oppose. Recommend immediate indoctrination into foreign entities swarm. Never. Вот так вот Абатур у нас на это прореагировал. Так, ну что? И все у нас готово. Можно начинать. The main entrance of the Skyger platform is heavily defended. We must dislodge this Dominion force before we can assault the lab itself. Нам инфестора дадут в этом задании. Инфесторы, конечно, в компании здесь вообще супер имба. По сравнению с тем, что можно увидеть, можно было увидеть в мультиплеере вообще за все время StarCraft.
Основной их прикол в том, что невральным паразитам они подчиняют вражеский юнит навсегда. То есть можно спокойно построить армию из юнитов противника, увеличив свой лимит, тем самым практически до бесконечности. Вопрос только будет во времени, которое на это затратится. Но тем не менее. This lift is the only entrance into the laboratories. Laboratories. It is also the second most heavily defended location in Dominion space. So they've got a lot of Marines. We'll use those numbers against them. Да, миссия будет забавная. We're going to implant virophages of these garrisons. Once they've infested the Terrans inside, I'll use them to secure the landing bay. We'll clear it before the Dominion can even react. Музычка такая прям. Да, и фангл микоз здесь, конечно, 60 дэмэджа дает по целям, это нечто. The infestors can now move on. The virophage will infest the surrounding buildings. I want control of that banshee. Так, сразу крипчик можно. Начнем собирать нашу армию потихонечку. Да, потихоньку инфесторы восстановят ману. Пока что мы никуда не спешим. Так, вообще, что у нас за ачивки здесь? Все взято, зараженные, все взято у нас уже. Ну, давайте попробуем повторить их. Бейте 60 противников подчиненными боевыми единицами терранов в задании зараженные. Это можно. Заразите все гарнизоны, не потеряв ни одного верофага. Ну, это тоже можно будет сделать. Инфесторы can consume Zerg units, including the infested Terrans, to regain energy. Ну, вот так вот. Заодно начнем потихоньку крип тянуть. Если нам понадобится Science Vessel и... Use parasitic domination on the Dominion's heavy ordnance. Turn their weapons against them. Так, вот у нас уже есть пачечка. Бастардс. Чё? Не? Не консюмится? Ну, вот энергию восстановили. Так, марынцы. Больше мы тут особо ничего не захватим, да? Давайте, ребятки, ко мне. Ну вот, у нас уже есть какая-то машина. Халявная абсолютно. Там еще один есть Винтер, я не знаю, может, там огнеметчика прихватим еще. Чтоб было, что называется. Так, нормальная там пачка, да? А, нет, я... Есть. О, у них апгрейд 1-1, кстати. Лучше, чем у меня. Сразу захватываем вот эту штуку. Здесь используем наши опухоли.
infestors have implanted all three virophages on this section of the platform. It's time for the infested to do their part. Mm-hmm. The Zerg are infesting the facility. Release the gas. My queen, the gas is destroying the infested Terrans. Какой we can always infest more. They're only killing themselves. Chemical warfare. Efficient delivery mechanism. Gas unstable. Once Dominion reserves run out, we'll require time to synthesize more. Mm-hmm. And that's when we resume our attack. Until then, we'll hold here and defend the virophages. Yep. Так. Что, поехали? Так, инфесторы — это наша основная армия. Всякая доминионская фигня вместе с вами — это вторая армия. Так. Сейчас на наши верофаги будут нападать. Точно помню этот момент. А у нас по два дрона вылупляется, или я не взял это? По два. Отлично, как хорошо. И автогаз у нас есть. Давайте сразу его возьмем. Экономику раскачаем очень быстро. Винку сделаем, чтобы хилило. Так, интересно. Должны же все-таки напасть на наших верофагов. Хоть и в первый же этот. Интересно, куда они прилетят? Надеюсь, сюда. Потому что я хочу медевак. Строение занято. Во, у нас есть офигительные медеваки. Так. Сразу здесь плетку воткнем. Эти три у меня туда уедут, да? Все, у нас база максимально раскачана. Можно дронов будет выводить на строительство обороны. Квинку построим, чего уж там. Ну, автогаз классная штука, а? Так, поехали, пацаны. Почему я спорки не могу строить? Эволюшн нужен, ёлки-палки. Так, на всякий случай сразу поставим по одной. Да-да-да, Сарочка. Вот эта штука мне нужна, чтобы технику чинить. Это у нас чисто мясо. Там большая. Так, это два дабл грейп делаем. Что там происходит? А, уходим. Блин. Блин. Ой, что-то я дронов понастроил. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три. Вот это просто Мичку нужно очень хорошо заставить, потому что она будет прикрывать у нас еще и вот эту заодно. Раз, два, три. 4. Да, вот так вот я все минералы и посадил. Потом можно будет вообще не отвлекаться даже на это все дело. Совершенно спокойно заниматься своими делами. А мы же газ нам там пригодится на этих. Так, вот тут штуковина. Так, поконсюмайте себе на энергию.
Вот, и можно будет газ как раз потратить на инфесторов. Думаю, еще королевку сделать, чтобы реки была и надо на... The Dominion has begun venting gas. Да. The infested will die. Expect an attack. Guard our virophages. Ну тут у нас, по-моему, оборона будет очень жесткая. Your queen. На всякий случай дрона все-таки дострою. All right, let's clear it out, boys. We require more minerals. Какую-нибудь плетку вот здесь, вот я не знаю. Все, нам хватит. If you place a creep tumor here, you can infest them and steal biomass held within. Так, застраиваемся сразу. Так, можно еще квину сделать спокойно. Здесь, я думаю, хватит, потому что если что-то будет лететь, оно... Не, ни хрена не хватит. В смысле? Так. У нас есть классные викинги. Нет? Блин, дурацкие пропичие линги. А, нет энергии. Как так? Блин, инфесторов поотдавал. Нет, наверное, еще двух. Да, с газом у меня здесь, конечно, тяжко. Угу. Ну, зато есть минералы вот на этих парнишек. Дрончиков. Так, вот мне что-то пугает, что сюда может с какой-то левой стороны что-то прилететь. Да, run out of gas. Угу. Отлично. Энергия для инфесторов. Вот вы кто такие, пацаны. 3-3 нету. Давайте атаку ближнего боя тогда исследуем, что уж там. Так, нас по мосту начнут в какой-то момент напрягать, поэтому я туда впихну этих парниш. Туморкой поползем. И второй сразу туморкой поползем. Что там, этот бункер какой-то неубиваемый, я смотрю, да? Не пробить, не проехать, не пройти. Ну, что-то у нас поток какой-то маленький вообще. Вторую туморку. Так, я думаю, на мосту мы оставим вот этих пацанов. Прикрытых там. И когда у нас будет сильная-сильная оборона, которую можно будет вообще оставить вообще просто без внимания. Ну, мы двинемся. А рейвики у меня, по-моему, с атакой по воздуху. Просто нужно прикрыть чем-то, типа, там... спор Оксанок, да? Ну, чтобы их не убили. Все, здесь, если вдруг что-то и вылезет... Да. Саранчиды могут атаковать всякое. Угу. Вот как-то так их закопаем. Думаю, еще три штуки. Все. Так, это наша машина. Зеллинги у нас не восстанавливаются. Угу. Знаете что, давайте еще третий криптумор туда закинем.
Сейчас посмотрим, как наша оборонка держится. Газа тут, конечно, нам не хватает. О! Пацаны. Эти летели туда, короче, дальше просто. Нарвались на мою оборону. Ой, викинг. Давайте хоть разведку проведем какую-то. Да. Так, третью туморку сюда выкатим. Да, минералов у меня, конечно, дофига. Но скоро база, кстати, кончится, что самое неприятное. А что, тут тумор никак нельзя? Поэтому мосты прокинули, да? Пойди в отход, хочешь, нет? Ой, ладно, пока веров можно построить с запасом. Тихо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ух ты, класс. Так, еще и морпехи у нас есть. Вот как машина сразу пополнилась, а? Стоять! Стойте! Ползунов, выкопайся. Теперь у нас есть два Science Vessel, это значит, что у нас практически бесконечная терроновская машина имеется. Мы за это, конечно, инфестора отдали, но я думаю, что такой обмен можно в любой момент брать. Сейчас газ закончится, и можно будет спокойно двинуться. И, кстати, танки, которые к нам подогнали, это просто супер. Нам бункер как раз разломать вот-вот-вот. Я даже не буду строить муту и грейдить ее. Да, ну поток, конечно, с этих пацанов, не сказать, что дохера их там. Ну, отлично. Слушай, без тебя знаю, наверное, да? Тут было, я точно помню, какая-то... Во, западло. Все, отваливаем. Этих пацанов сюда. Сразу пачку дронов. Так, где танки? У нас минута, чтобы этот бункер снести, чёрта. Давай. Угу. Дайте мне Марика. Так. Тянем крип. Так, раз, два, три, четыре, пять. Gas is venting onto the platform. Prepare to defend our virophages. Короче. Let's make it like it never even happened. Так, где-то они сейчас... Единственное, по мосту там танки будут постоянно шляться, поэтому... Надо будет что-то с ними делать. Где, милая?
Ты смотри, сколько их. Не успел. Ну, викингов хотя бы потыкали. Так, ну, антиэйр у нас уже есть, судя по всему, да? Ну, что? Сделаем еще этих свармпостов, в конце концов. Нам что, жалко, что ли? Так, там вон какие-то движухи. Ну, нормально плетку побили-то. Надо пару королев сделать, чтобы, если что, подбегать, подхиливать. Ну чё? Есть чё? Топотушки. Топотушки. Блин, херово то, что, конечно, они не закапываются, как нормальные форм-посты. А вот эта вот фигня тут происходит. Ну, там викинги сколько. Ну да, короче, эту оборону они тут чуть пробьют. Угу. Все, я думаю, квинок нам хватит. Погнали дальше армию собирать. Можно было Санец Весель себе делать. О, у нас все закончилось-то, елки-палки. Ну, плеточку килим. Ой, ну все, давайте уже. О, пока мы тут заняты, где у меня танки тут были? Все прикольно, а здесь можно не спеша так проходить. Блин, там же эта шляпа подземная. Да не майк нас будет. Все, минералы кончились у нас. Так, ну сюда мы еще оборонку сделаем. Где мои инфестеры? А, они поперли в ту сторону, ёлы-палы. Ладно, тут база просто будет, поэтому нужно повыносить. Танк. Кстати, грейдер уже 2-2 у пацанов. О, нет! Угу. Excellent. Your creep is infesting the first facility now. Так, ну чё тут? Ставим, короче. Здесь у нас есть дрончиков куча. Ну, пусть как есть, так и добывают. Ничего страшного. Там пачка танков уже огромная с собой. Так. Да? Ну ладненько. У нас целая пачечка такая терановская получается. Угу. Мы еще и квинами можем подхиливать этих морпехов. Отлично. О! Ну что, далеко улетели, пацаны? Угу. Так, а у меня лимби там не остались какие-нибудь для разведки?
Жалко, жалко. Чё там? Так, отлично. У нас есть ресы, вультуры. Ну, нет, вультуры я не хочу. Чё у нас тут? Ух ты, ёлки-палки. Прям так серьезно. О, там нападение. Тор. Блин, я бы Тора себе, конечно, взял. Ой, чистые у нас сейчас эти танки пробреют. Тор, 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 тор. Стой, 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 стой. Вот говнюк. Ладно, фиг с тобой. Не успели медика себе взять. Чё мы тут назахватывали? Гост. Болдли. Так, здесь нужен будет крик, здесь нужен будет крик. Сюда нужно будет много. Ах ты тварь! Что он сделал? Вы видели? Он сломал эту туморку. Так, сейчас туда работают. Так, надо же еще убить этими пацанами 60 юнитов. Я, правда, это... Да, я дуралей, конечно, поискать. Да-да-да-да-да-да, тор-тор-тор-тор-тор-тор. Нет. Вот сволочь. Так, это деф у нас тут будет такой элегантный. Вот это тумарка была еще одна. Ладно, проще новую поставить. Ну, как мы тут расположились. Тут просто я очень боюсь, что эту штуку пробью. Поэтому мы тут просто обмажемся автодефенсом, как больные абсолютно. Так. Ну, что-то напор как-то у инфестодов такой себе. Очень, очень скромный, я бы сказал. Так, тут мы крипчик подтянем. Ладно, пошли помогать. Что делать? The Dominion is once again venting gas onto the platform. Вижен, дайте по танку. Какая прелесть, бункера разрушена. Так. Ну, здесь вообще я не знаю, чем можно меня пробить будет. Ну, здесь сейчас танки всякие повылазят, ну, инфесторами их. Кстати, по поводу инфесторов, я думаю, пачку можно увеличить. Ну, извините, пацаны, здесь не пройти. Так, тем временем... А, так у нас сколько танков? 5 штук. For the Swarm. Так, а у нас вообще викинги били на самом деле. О, 3-2 апгрейды у пацанов. Классика жанра викингам подсвечивать для танков. Все? Всех убили?
А тумарку там можно выбрать? Вот так. Чё там? Ух ты, ёлки-палки, батон. Блин, я там... О! В смысле Not Enough Energy? Всё? Это мои пацаны, да? Блин, я не восстановил энергию этих инфесторов, когда у нас пёрли пацаны. Так, ну у нас достаточно, в принципе, блин, злобная машина, можно спокойно просто идти, проносить там боковых вот тех вот пацанов. Можно даже зерговские войска достроить немножко. А, блин, у нас ни черта нет, а? The Dominion stopped venting gas. It will take them some time to synthesize more. Synthesize more, давай. Make your peace. Ой, кстати, можно ж спокойно идти вместе с нами. Retribution will be mine. Угу. Забери нам. Мы как-то не очень успеваем. Сюда давай. Our infestation spreads to a nearby garrison. Нет. Тор. Эть. Опа. Е, бэйби. Так, наши там долбятся по что-то. Вот, так у нас тут это. Our infestation spreads to a nearby garrison. Отлично. Так надо прикрыть их. Раз, два, три, четыре. Раз, два. Пусть будет так пока. Ну, доломали. Фестеры пока тут прикроют, пока дроны не приехали еще. Тихо. Пока не ввязывайтесь. Нам же нужно, чтобы ни один верофакт не был потерян, правильно? Два, три, раз, два. Раз. Просто так обмажемся, что вы аж прям дурно стало. Не знаю. Our virophages. Все, всех собрали. All three facilities are infested. The biomass within is yours. Угу. Mineral field depleted. Сюда еще дронов, и все, и мы готовы просто так, как мы никогда в жизни не были готовы. Мы даже зерговскую машину достроим. Боже, я даже спайры построю. Какие-то ресы у нас есть. Че там? В основном. О, выход. Нет, не успел. И просто до безумия тут этих санок, спорок, санок. Блин. Что там? А, не Science Веселем идут. Где мои инфесторы?
Отвалите. Никогда не думал, что буду пользоваться эрудиейтом на самом деле. Так. Ну, давайте добавим еще вот этих пацанов. Сделаем грейды в конце концов. И рабы тут есть, короче. Подготовим сейчас выход. Какой-нибудь муталиск. Сейчас как вылупимся. Как пойдут клочки по закоулочкам. У нас еще и терановский, блин, не знаю, что там. Что там только нет. У них грейды причем доступны лучше, чем у нас. It will take them some time to synthesize more. Так, подготовим крип. Делать крип, я сказал. Зидророучи. Все, пошли. Просто на дуру направляем. Супер мощной. Так, вот того Тора он, наверное, успеет. Нет. Блин, не девак сел. Кто там пил-пил делает свое? Ой-ой-ой. Swarm Conquer Soul, я что-то не понял. Это как-то наваляли вообще. Да, ну что-то как-то инфесты, я не сказал бы, что до хрена. Ожидал я большего. Сенаты на фэнерджи, давай. Захватите мне вижен. Пожалуйста, этот там разложенный уже. Ты смотри, какой фокусит инфесторов, а? Ну, тут уже все. Ну, вот такая веселая миссия, где можно поразвлекаться инфесторами. Ой, они могут видеть все, что им там вздумают. Дайте мне девак еще. Бульк. Нет. Упс. Что? Make your peace. My queen. The swarm is ready to enter the laboratory at your command. Good. It's time we found out what's waiting inside. Мне вот интересно, эти толпы инфестед маринов и юниты, которые мы подчинили, они нам дадут в следующей миссии, не? 139. Я перевыполнил. Верофагов потеряно 0. Ну, в общем-то, вот так вот это все очень простенько проходится. Главное помнить, что там по мосту будут нередко переть терраны вместе с ичтанками. Там можно отбиваться либо дальнобойной версией люркеров, этими импейлерами, пронзателями, да, которых я выбрал, либо вот с вармхостами. Ну, это вот сейчас прохождение было просто вот на расслабоне поигрался инфесторами. Называется. Brood Mother Noctul has contacted us. She speaks for the remaining brood mothers not under your control. They feel your power and they wish to return to the swarm. Brood mothers, hear me. I am sending you the location of our enemies across the sector. Координаты. Destroy them. Расположение. Burn their stronghold in my name. Then you shall be one of the swarm. We shall do this, my queen. With their return, the swarm will be whole. You are very near to your victory. Yep.
You have unselected abilities, my queen. Unselected. You can review them within your chamber. Ну давайте посмотрим, my что queen, у нас там. You radiate with power. Да. Your ultimate abilities have awakened. Ну что у нас тут есть? Десантные капсулы. 40 лингов, 5 рачей, 5 гидралисков с ограниченным временем жизни. Раз в 5 минут. Левиафан раз в 5 минут. Вот это прикольный тип. Может там надурить, барону пробивать. Или просто фигануть взрывом, пробивая всякие танки, бункеры и прочие радости. Ну, возьму апокалипсис, чтобы просто, ну, показать, затестить, как он выглядит. Но вообще, как бы, мне почему-то кажется, что это лучше здесь это Левиафан все-таки. Так, мы заодно подкачались, ХП, урон, там все дела. Давайте поболтаем. Skyger Station, the Dominion's secret weapons lab. This is the heart that makes hybrid breeding program. Tell me about the hybrid. Zerg and Protoss DNA combined, something that should not be possible. And these creatures will follow Menksk's orders? He believes they will. I am not so sure. Hmm. This place is very far out of the way, but it's guarded as if it were Korhal itself. The Terrans must greatly prize that which lies within. But technology at this scale, this is beyond Minsk's engineers. Perhaps they have help from something greater than themselves. If there are any answers, they are inside. Такие интеллектуальные разговоры с нашим юным подаваном Загарой. This place of metal and stone. Why? You're not impressed? The Primal Zerg couldn't build something like this. I do not need a wall. I will evolve armor. I do not need a weapon. I will evolve claws. Этот все о своем. The toolmakers might create something stronger than your armor and claws. Their tools stay the same. I collect. I change. Короче, Дахака на своей волне и не собирается меняться. Вот тут что-нибудь скажет. Valuable feedback for organism. Organism with heightened pain receivers must experiment. Хапатур, ты, конечно, вообще парень такой, не стесняющийся абсолютно ничего. Вот. Ну что ж, продолжим в следующем эпизоде. С вами был Андеру Кун. Надеюсь, вам понравилось. Пока-пока.